Что же делать, когда простые шурупчики нам не помогают? Здесь вот все искручено ими, скрип не уходил. Был приобретен, значит, болт в Leroy Merlin за 30 рублей. Болт сантехнический, 10 на 240, головка под 17. Значит, берем этот болт, сверлим дырочку, где очаг вот этого скрипа присутствует. Сверлим дырочку, сверлом на 8, болт на 10. И закручиваем его трещоткой. Остатки... Здесь, если ближе посмотреть, остатки подрезаем просто болгаркой. Все. И все прекрасно. Получается, как бы болт немножечко поддомкрачивает пол. Буквально вот только уткнулись в бетонную плиту, полоборотика, и прекрасно. Никаких скрипов у вас больше не будет. Вот, в общем-то, и все. Я считаю, что этот способ самый дешевый, самый простой, самый надежный. 30 рублей цена вопроса. Кому понравилось видео, оказалось полезным, по традиции пальчик вверх, подписывайтесь на канал. Ссылочка на все соцсети будет в описании к этому ролику. Всем удачи, пока.